Господу нашому, що він собрал нас на сьогоднішній день на этом місці, що ми сьогодні що відійдемся. Багато вже не встали сьогодні утром. Ну слава Богу, що ми живі, здорові. Я хочу, э-е, сказать, о чём учить нас, э-е, Христос. Можете сказать, что он много о чем учит, но я хочу затронуть одну такую тему. Записано она... Я прочитаю два, два, стишка. Два места писания. Евреям 3 глава, 7 стих. И 2 Коринфянам 6 глава, 2 стих. Почему, то как говорит Дух Святый, ныне, когда услышите глаз Его, не, не ожесточите сердец ваших, как во времена ропота, в день искушения в пустыне. И второй вирш. Ибо сказано, во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, теперь день спасения. Я хочу обратить внимание, что вот эти два месяца Писания, что они говорят? Они говорят, что ныне день спасения. Именно вот сейчас, не завтра, а сейчас. Вот когда ты услышал, тогда не ожесточи сердце свое, приди к Господу. Но я хочу э, поговорить немножко о, с другой стороны. Не то, что... Господь говорит. Тема моего моей проповеди будет сегодня, завтра. Христос говорит сегодня, сатана говорит завтра. Я хочу поговорить об этом. Исходе. Это когда Моисей приходил к фараону и просил за народ, чтобы фараон отпустил народ в пустыню на три дня хода. Я хочу зачитать вот немного, хочу прочитать. И сказал Господь Моисею, пойди к фараону и скажи ему, так говорит Господь: отпусти народ Мой, чтобы Он совершил служение Мне. Если же ты не согласишься отпустить Его, я поражаю всю область Твою жабами, и воскрешит река жабами, и они выйдут, войдут в дом Твой, в спальню Твою, в постель Твою, в домы рабов Твоих. И народа твоего, и в печи твои, и в квашни твои, и на тебя, и на народ твой, и на всех рабов твоих зайдут жабы. И сказал Господь Моисею, скажи Аарону, простри, простри руку твою с жезлом твоим на реки, на потоке и на озера, и выведи жаб на землю египетскую. Аарон простер руку свою на воды египетские, и вышли жабы и покрыли землю египетскую. Тоже сделали и волхвы чарами своими, вывели жаб на землю египетскую. Призвал фараон Моисея и Аарона и сказал им: помолитесь Господу, чтобы Он удалил жаб от меня и от народа моего, и я отпущу народ израильский. Принести жертву Господу. Моисей сказал фараону: назначь мне сам, когда помолиться за тебя, за рабов твоих и за народ твой, чтобы жабы исчезли у тебя в домах твоих и остались только в реке. Он же сказал, завтра. Моисей отвечал ему, будет по слову твоему, дабы ты узнал, что нет никого, как Господь Бог наш, и удалятся жабы от тебя, от домов твоих, и от рабов твоих, и от твоего народа только в реке они останутся. Моисей и Аарон вышли от фараона, и Моисей возвал Господу о жабах, которые он навел на фараона, и сделал Господь по слову Моисея. Жабы вымерли в домах, на дворах и на полях, и собрали их в груды, и восмердела земля. Я дальше не буду читать. Господь навел на землю египетскую наказание за непокору, Жабами. Жабы были везде: в постели, в еде, в печках, в одежде. Куда ни глянь, везде жабы. Это мерзко. Вдобавок к тому еще ихние волхвы вывели жаб, добавили себе. И когда им стало это мерзко, этому фараону Потому что не только у рабов было его, фараонов в доме были жабы. Фараон призвал э, Моисея, кажи, помолись Господу, чтобы Господь забрал этих жаб. Он уже, уже невыносимо. Моисей говорит, сам назначь время, когда мне помолиться. Фараон говорит, завтра. Он сказал завтра. Он не сказал сейчас, сегодня, уже. Сказать завтра. Еще одну ночь я посплю с этими жабами. Еще один день я проживу с ними. Она хочет, чтобы мы все наши, вернее, Божьи планы на нас откладывали на завтра. Чтобы мы не, не исполняли волю Божью тогда, когда Господь это хочет. Но завтра. Сегодня я полежу, отдохну, я устал, а завтра я помолюсь, завтра я почитаю Библию, сегодня у меня нет настроения. Я однажды говорил с одним человеком, он еще в Грузии был. И предло, э, говорил ему, чтобы он покаялся. Он говорит, я не могу всего, сейчас, у меня есть свои планы, я, э, должен, меня обидели, я должен отомстить тому-то, убить того-то. И он мне перечислил трех человек, которых он хочет убить. Просто убить. Потому что он жить не может. Говорит, а я их убью, а потом я буду каяться. Я уехал оттуда, -то уже прошло более 15 лет. И недавно я созванивался с теми, кто там живут, и тех родственников, я спрашиваю, как, как тот человек. Он говорит, его уже давно нет. Он умер, его сердце схватило инфаркт и все, и умер. Он так и не, не исполнил свои планы. Завтра, он откладывал все на завтра. Я расскажу еще один пример такой, который со мной произошел. Мама нам э, передала сыр, творог. Вика моя не ест творог домашний, а мама передала домашний творог. Ну он лежал в холодильнике. Я э, думал, что, что с ним делать. Сам я его весь не съем и решил сделать хачапури. Каждый из вас знает, что это такое хачапури. Хачапури это грузинское слово сыр и хлеб. Купи, купил я тесто. В мои руки не только гайки крутят, но еще и может иногда состря что-то. Купил тесто, поставил в морозилку. А сегодня устал я с работы, пришел. Завтра сделаю. Завтра было завтра, и завтра было завтра, и завтра завтра погоняло. Прошел, прошла неделя, и до того сыра сыр испортился. Сыр и так вот, чтобы сделать хачапури, мне пришлось пойти в магазин и купить еще сыра. знаете есть один такой одна такая песня я песню всю не помню но один фрагмент такой песни есть а может быть завтра придет и обманет а может быть завтра совсем не придет так что если откладывать что-то на завтра то оно может не мы можем завтра не проснуться почему Александр Македонский завоевывал полмира. Потому что он не откладывал все на завтра. У него был девиз. Пришел, увидел, победил. Он не откладывал войну на завтра. Он не давал своим врагам очухаться от поражений. Если у нас сегодня нет настроения, то не надо откладывать на завтра наши планы, наши стремления к Богу, чтобы прочитать Слово Божье или помолиться, или в чем-то покаяться, потому что мы завтра можем не успеть. Есть один такой, такой стих, он очень довольно длинный, я его весь не помню, но называется он... Я успею еще покориться. Я усп, Верой и правдой успею я жить. И там говорится, что мама говорит своему сыну, покайся. Он говорит, я успею, я успею. Тут мама помер, померла, он говорит, я успею, мне надо еще дом построить, надо машину, я успею еще. И тут он построил дом. Машину приобрел, детей выращивает, говорит, я успею. Старость приближается, и тут э, уже старичок приходит на кладбище могилы, на кладбище мамы, и говорит, я успею, но обрушился край могилы, молвил поздно и жить перестал, чтобы не откладывать все на завтра господь говорит сегодня сегодня время благоприятное сегодня день спасения, чтобы мы не откладывали на завтра а что можно сделать сегодня по возможности, чтобы мы делали сегодня, покаялись или пришли к Богу или же помолились или прочитать слово Божье. Господь говорит, сегодня время благоприятное. Аминь.